Всем привет, меня зовут Антон, занимаюсь каминами и барбекю в Санкт-Петербурге, Ленинградской области. На этом видео хотел осветить такой вопрос, возможно ли поставить камин в квартире действующий, какой это может быть камин и какие для этого необходимы условия. Да, это возможно сделать, но для того, чтобы это осуществить, необходимо четко следовать определенным инструкциям. Вот. Ваш дом должен быть либо снабжен дымоходом со сталинских времен, либо это новостройка, и у вас последний этаж, и проведен все-таки какой-то управляющей компанией в этом жилом доме, у вас уже проведен дымоход. Такие объекты у меня сейчас были в этом году. Один современный свежепостроенный дом на последнем этаже. Есть канал, который проходит через кровлю, и соответствующим подобающим образом произведена вся пожаробезопасность, и к нему можно подключаться. Вот. И второй объект, соответственно, это старый фонд, канал замурованный, ну, проведенный как бы в стене, шириной в кирпич 130 на 270, условно говоря. Эта шахта длиной была 13 метров. Это был не последний этаж, а как раз именно средний, потому что на всех этажах этого дома было как бы предусмотрено наличие какой-то печи и дымоотводящего канала. Это существенный плюс, потому что в новостройке, во-первых, и верхние квартиры, они самые дорогие, и эти квартиры, их не такое большое количество, а вот в старом фонде, ну, там по умолчанию эти квартиры дорогие, как бы, вот, но зато там на каждом этаже, в каждой квартире практически есть свой дымовой канал, который при должной обработке, футировке, либо гильзовке выполняет свои функции. Тем более 13 метров дымовой канал, он должен засасывать гаечный ключ. Но, к сожалению, мы этого не смогли подтвердить. Тяга просто хорошая, стабильная, но гаечный ключ не засасывается. Хотя перепад давления, длина такого дымоходного канала прямого, она, ну, по физическим параметрам должна именно гаечный ключ в себя засасывать, как пылесос. Вот. И, соответственно, открытый камин или закрытый, здесь уже необходимо смотреть, какое сечение дымохода вам максимально доступно. Но, как правило, это все-таки камин с кассетой, потому что открытый камин очень сильно капризен к диаметру дымохода. И предположим, что диаметр 200 мм, максимально возможный, который я сейчас видел у нас на рынке для квартир современной постройки, позволяет сделать окошечко приблизительно как вот это вот окно топки. То есть это где-то 450 на 550. 450 в высоту, 550 в ширину. Как окно вот этого портала. Именно узкая его часть. Это небольшое окошечко. Просто иначе, если сделать очень большое окно, портал большого размера, то просто будет задымление помещения, потому что есть элементарная формула о соотношении канала дымоходного с порталом открытой топки. Если это кассетная топка, топка со стеклом, то там мне можно поставить хоть вот такой вот метр на метр здоровенную, но правда у них диаметр подключения 300. Но 300 можно и в 200 подключать. В общем и целом доказано, что топки со стеклом, они практически, ну, они не капризные, и в них не может что-то пойти не так. Поэтому 200 мм диаметр дымохода им вполне достаточно, или шириной в кирпич. Поэтому в квартире вполне возможно поставить, но не забудьте про то, что вам необходимо будет согласовать с управляющей компанией то, что у вас имеется такой тепловой прибор. Возможно сделать проект и согласовать его с пожарниками. Чем я именно занимался, я именно делал проект, не согласовывал его с пожарниками, потому что это очень большой геморрой, и там без красненьких купюр можно, по-моему, не заходить в этот отсек, вот, для согласований. Но для документального как бы подтверждения это необходимо. И еще раз повторюсь, то, что каждый камин, каждая ситуация это сугубо индивидуальная. У кого-то есть дымоход, нет камина, у кого-то есть камин, нет дымохода, у кого-то есть управляющая компания, у кого-то нет управляющей компании, у кого-то снизу жильцы, которые могут пожаловаться, или наверху, предположим, да. То есть это всегда индивидуальная ситуация, это нужно рассматривать каждый случай индивидуально. То есть у меня за 15 лет ну, ни одного
похожего какого-то случая, все время что-то новое. Это нужно отдавать себе отчет, то, что это не стандартная какая-то процедура, а это сугубо индивидуальная работа с каждым клиентом.